Всем привет! Недавно мы приняли участие в поездке любителей птиц. Одной из целей поездки было посмотреть журавлей и произвести их учет, то есть подсчитать количество прилетающих птиц. Поскольку журавли разлетаются с места ночевки на одном из озер еще на рассвете, то из Екатеринбурга выезжали очень рано, в районе 3 часов ночи. Погода сначала совсем не радовала, но потом стала налаживаться. К рассвету мы доехали до места. Для учета журавлей все участники поделились на группы и распределились вокруг озера. Но нам не повезло. Над нашим сектором ни одного журавля не прилетело. Зато вдалеке над горизонтом летали большие журавлиные стаи, до нескольких десятков особей. Чуть позже мы подошли к берегу озера. На иле отпечатались многочисленные следы журавлиных ног. Место тут достаточно живописное. Кстати, тут водятся и косули. Их мы тоже видели вдалеке. Где находится это озеро, сообщать не буду, чтобы туристы не распугали журавлей. Эти красивые птицы и так стали редкими для наших мест. Далее, следуя за организаторами поездки, мы оказались на берегу еще одного озера. На нем было много лебедей, а также можно было заметить других водоплавающих птиц. Правда, плавали они довольно-таки далеко, поэтому в кадре лебеди выглядят лишь как белые точки. Позже нас ждала интереснейшая экскурсия в питомнике хищных птиц Халзан. Она растянулась часа на 3. Место превзошло все ожидания. На этом заканчиваю свой рассказ и предлагаю просто полюбоваться этими красивыми птицами, да и не только ими. Вот он на пенечке сидит. Это девочка внизу. Она помладше по возрасту. А где они вывели? В инкубаторе. А то есть это инкубатор? Да, в инкубаторе, да. А это вот они же... У них родители давно попали к нам с травмами в наш питомник. И самка несет яйца, но не насиживает. Дня 3 просидит и бросает. Видимо, это связано со стрессом. Постоянно шум. Вот на соседней базе сова играет музыка и содержание в вольере, то есть в ограниченном пространстве. Видимо, все это на нее действует. Нет, он, видимо, все-таки наелся. Просто на минуту.
На размножение посажено 28 пар соколов. В этом году у нас размножалось 18 из 28. Дело в том, что часть птиц молодые, они в размножение не идут. А бывает так, что вот дикие птицы, некоторые, не размножаются от неволи. То есть с высоким уровнем стресса птицы, они не размножаются. Неволе размножаются только птицы с низким уровнем стресса. Вот есть птицы, они не обращая ни на шум, ни на присутствие людей, будут размножаться. А есть особи, которые, ну, все можно для них создать, они ни за что не захотят размножаться. Он строит зоопарк. Вот если птица сломала ногу, даже если кость неправильно... Одна пара размножалась 2 года. Вот они едят мелкие кости, перья, шерсть добычи вместе с мясом. И по кости можно определить, какое животное. Еще разок, да, пожалуйста, Она иногда близко подходит, да, может фотоаппарат схватить или телефон. Вида он не знает, он просто фотографирует. Если ему нравится. И он приехал как-то к нам, вот ребята определите там. В прошлом году она откладывала 12 яиц. Обычно каждый год откладывала 10-12 яиц. Сейчас она стареет, видимо, в этом году всего 7 яиц. Оказывается, до 60-х годов 20 века черные грифы гнездились на Южном Урале. Сейчас они не гнездятся. Раньше много содержали скота в большом количестве. Он свободно выпасался. Больных коров, лошадей, овец там просто бросали в поле, там, в степи, в открытой местности. И это была еда для грифов. Им хватало еды, чтобы выкормить своих птенцов и самим прокормиться. Черный гриф может съесть до 3 килограммов мяса. Если он съел 3 килограмма мяса, он не может взлететь. А может появиться опасность, человек там с ружьем рядом оказаться. В этом случае черный гриф, примерно килограмма 2 мяса, он срыгивает сразу. Срыгивает, выплевывает это мясо, оставляет себе примерно килограмм. На юге Казахстана встречается. Вот тот кумай, который посветлее, он внизу сидит. Он постарше по возрасту, поэтому он посветлее. Позер. Нам отдали этого кумая. И она у нас отъелась. Через год у нее выросли перья маховые. Она научилась летать заново. Самка одноногая. Она нормально будет яйца нести. Единственное, насиживать ей будет неудобно. Садиться, она может эти яйца разбить. Да, ну, зоопарк. То есть, по идее, они должны как-то растворяться. Это ворон, да. Самый, Карл, да. Самый крупный представитель семейства Врановых. Будьте осторожны, он клюет. Очень высокая кислотность желудочного сока. То есть кость переваривается так же быстро, как мясо. И не все паразитические черви могут жить в организме бородача. Это такая басечка. Он как прикрылась. Ох, красулечка какая. Почему на ножку У поднимала? нее лапы, как у орла, мощные Да когти. что такое ты хочешь сказать? Самая крупная добыча это молодые косули, лисицы, зайцы. Вот пытался на куриц нападать через стену, когда у нас тут курицы появились. Но
потом привык, понимает, что через сетку их не поймать. Собакам на шею надевают ошейник, чтобы поводок привязать, а птицам путы на ноги. Филя! У меня вкусный цыпленок, Филя, лети! Лети, Филя! Вот так она цепляться. Филя! Видимо, уже наедается. Филя! Вот сюда лети, вот сюда. Если бы она бы не видела, как бы она летала бы так. Они запахи не различают. Плохо различают, да. Не ориентируется на них прям. Как голодная была, целиком была. Сейчас уже наедает. Сейчас по кусочку будет есть. Смотрите, чтобы не накакало. Почти пол-ведра помета за один раз. Может, одежду хорошо запачкать. Вот так будет так. Иля! Ой, какой. Иля! Иля, вот смотри, цыпленок. Накидывай. Иди ко мне, иди. А ничего тут? Сейчас она еще его полностью не заглотила, у нее еще в пищеводе. Найдет цыпленочек до желудка, потом захочется снова есть. Иля! Иля! Берем из имитационного вольера, может они будут размножаться. На желудочке сидит самка, взрослая, где-то в возрасте год или два ей было. Привезли ее в 2003 году в Полсан. Вот самый большой, это молодой белохвостый орла. У него хвост еще сетый. Остальные сидит, как ржеватая голова, ржеватая голова. Где? Который там постоянно живет. А вот этот вид, который у нас размножается, Так, я вообще не знаю. Котенок, а не котенок. Котенок было бы жалко. Да, я тоже думаю. Поэтому цыплята, конечно, погибшие на птицефабриках, поэтому тут уже нечего жалеть. На самом деле они все уже бракованы и погибшие на птицефабриках. Это сокол балован, еще раз. Сокол, который обитает в южных частях нашей страны. Птица, разведенная в неволе. У нас уже 4-й год работает на экскурсиях. Посмотрите. Это тот же самый вид, что и серый волк, тот же самый вид. Большим деревом. Меня я сейчас вас как выскочу. Он сейчас прыгнет.
Пусть и бесплатно. Бросается. Так вот. Так вот. Так вот. Я возьму сачок на всякий случай. Одноглазую птицу или птицу, у которой один глаз не видит, в природу выпускать нельзя. Она в природе уже не выживет. К нам попала недели 2-3 назад. Мы ее подлечили, по вольеру летает хорошо. Мы сейчас ее попробуем в лес выпустить. Если она хорошо полетит, то улетит насовсем. Если будет летать плохо, я ее попробую поймать с очком и посадить обратно в вольер. Потому что в вольере сложно определить, насколько она хорошо летает. Это видно будет только, когда мы на улицу выпустим. Я ее просто посажу на землю и спугнем ее, она должна полететь. Вроде все подошли, да? Ну, летает, конечно, она не очень. Ну вот у нас бывает так, что выпускаем, а птица показывает, что она плохо летает. В этом случае мы оставляем, да. Вот у нее перья в порядке, по идее должна летать. Но может быть крыло еще побаливает из-за этого. Так-то внешне крыло выглядит нормально. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Пожалуйста, поддержите выход новых видео об Урале своими лайками, а также поделитесь ссылкой на ролик с друзьями. Спасибо и до новых встреч!